Привет! С вами Четкелси и мы будем Привет. снимать финты э, Как э, хорошо научиться играть в футбол. Первый фильм нас показывает Рома. Показывай. Да показывай Блять Спокуха, Рома. Да так, так мы его называли Веселка. Так, второй финт э, Снимать. Второй фильм у нас э, называется Обман игрока. Нам нужно бежать на игрока. Короче, э, нам нужно обмануть и показывать, что мы бежима, э, бежим бегим с одну сторону, а бежим с а, ну, а другой. можно, когда э, игрок перед вами и все ваши э, про... Э, когда, э, когда все ваши э, крылья, ваши, что, э, как обмануть противника? Надо дать э, фейковый и пас и бежать. Или так когда у вас э, противник сзади спиной и крылья вас, нужно его обмануть. Зна вы, вы должны знать эту передачу мяча только фейко вот вот так вот сделать и бежать дальше э -э, что это уже Рома показал э -э, сейчас помню вспомню другое у нас что называется скорость и ловкость там надо делать в скейт-тренерах так же чтобы Рассказ, Рональд надо делать так, только у меня очень это не получается. Короче, надо, чтобы мяч прыгал и ногу, ногу делать так и его отдувать от земли. Только у меня это не получается. Вот это сколько? Эти Только надо... Могу не двигать только этим сапиастом. Вот так делать. Это два днячка. Меня... У меня получается. А я буду по полной делать. Ну что? ж, еще пинк. Когда вас крит. Открыт... Спасибо. Да, скажите, спортивный. Можно его также и перекинуть. Накинуть себе мячик. Ну, это немножко не Так. Накинуть. Но только надо три, максимум три раза удар по мячу. Раз, два, три. Перекинуть мяч с противника. Вот. Рома, тебя спортивный. Да, да. Да, давай, да, давай показывай, там ничего не буду выйти и выходит И бежать дальше. Также, если вам язык мяч и вы хотите принять или на грудь, или на голову, надо... Надо... Э... Принять на грудь и на Нет. голову. Надо, когда вы принимаете, надо взять себе на ход. Вот. И не mm

Ну что, с вами был Чак Фокси и э, ссылка на ВК в описании. Всем пока.